Испанский мир. Здравствуйте, дорогие друзья и гости канала. Мы с вами продолжим обзор рубрики «Мир. Цивилизация». В мире существуют государства, территориальные границы которых не всегда совпадают с культурным, религиозным, идеологическим, историческим, этническим, ментальным состоянием народов и людей, в них проживающих. Государства, которые в той или иной мере претендуют на главенство в этих параметрах, называются мир-цивилизация. В сегодняшнем ролике в этом цикле мы с вами рассмотрим такой мир-цивилизации, как испанский мир. Откуда его корни? Как он зародился? Его особенности и перспективы. Корни испанского мира коренятся в королевстве Астурия, королевстве Леон, королевстве Кастилия и Леон, Испанская империя, королевстве Испания, королевство Астурия со столицей в Кангас-де-Онис. На уровне власти имело германское, визготское происхождение. Визготы появились в Испании в период падения Западной Римской империи, в момент великого переселения народов. Королевство Астурия возникло как обломок визготского мира, практически полностью завоеванной арабами Испании. Оно дало испанскому миру религию, христианство, католицизм. Именно с Астурии и выигранной ей битве при Ковадонге началась реконкиста. В дальнейшем средневековое государство переформатировалось в королевство Леон и королевство Кастилия и Леон. Испанская империя была одной из первых глобальных империй. Ее корни и корни расширения испанского мира коренятся в завершении реконкисты, отвоевания христианами Пиренейского полуострова в 1492 году и последовавшего за этим в том же году открытием Христофором Колумбом американского континента и объявлением этих земель владениями Испании. Испанская империя достигла пика своего могущества и территориальных владений в период с 1559 по 1643 года. Разгром непобедимой армады в 1588 году, хотя и был существенным, он не повлиял критически на империю. Началом заката стало поражение в битве с французами в 1643 году при городе Рокруа. Фактически, Испанская империя прекратила свое существование в 1976 году. Хотя и сегодня Испания имеет в своем владении суверенные территории в Северной Африке, в Марокко и Канарские острова. Сегодня испанский мир, Испанидад, представлен многонациональным сообществом народов и государств, в которых значительную роль играет испанский язык и сформированная на его основе культура. К сообществу испанского мира, Испанидад, традиционно относят 23 страны Латинской Америки, Африки и Тихоокеанского бассейна. Помимо этого, большая часть испаноговорящего этноса представлена в США, Бразилии и Франции. Термин «испанский мир» Испанидад был введен в XVI веке, параллельно с покорением Нового Света. Первые попытки осмысленного объединения испаноговорящих народов в единую культурно-языковую среду были предприняты в XVIII веке, когда в 1713 году была создана Королевская академия испанского языка, в задачу которой входила стандартизация испанского языка, употребляемого по всему миру. Невзирая на потерю Испании земель Испанской империи, проблема культурной общности не исчезла. Так, в 1951 году была создана Ассоциация академий испанского языка, а после ухода режима Франко в Испании с 1976 года начался современный активный процесс формирования и интеграции испанского мира в единую языковую, культурную, экономическую и социально-политическую среду. На сегодняшний день в мире насчитывается 590 миллионов человек, говорящих на испанском языке. Испанский занимает второе место в мире
после китайского. Если в культурном и интеграционном плане испанского мира лидирует Испания, то первое место по численности испаноговорящего населения среди стран занимает Мексика, в которой испаноговорящие представлены 129 миллионами человек. Современный испанский мир, Испанидад, выражает в себе эклектическую цивилизацию периферийного типа с преобладанием самостоятельности. Костяк элиты стран испанского мира имеет романо-германское происхождение. Цивилизация испанского мира является западной периферией Западной Европы, Рима, откуда она и получила католицизм, метафизическую основу для большинства населения испанского мира. Имея католицизм в базовой основе испанского мира, мы можем вычленить одну четко прослеживающуюся закономерность. Это стремление к религиозной экспансии. Дорогие друзья, мы с вами разобрали испанский мир в контексте мир-цивилизация. Оставляйте свои комментарии, ставьте лайки, рекомендуйте видео своим друзьям и знакомым. До новых встреч в новых видео!